В юности Юлий Цезарь был женат на Корнелии, дочери Луции Корнелия Цинны. Тесть Цезаря считался самым ярым противником правившего тогда бессрочного диктатора и жестокого тирана Суллы. Диктатор требовал от Цезаря развестись с Корнелией, но тот не соглашался, поэтому лишился жреческого сана, приданого жены, родового наследства и причислен был к врагам диктатора, так что вынужденно скрывался в Вифинии у царя Никомеда. Когда могущество Суллы пошло на убыль, Цезарь решил вернуться обратно, но у острова Формакуса в Эгейском море был захвачен в плен пиратами, которые в те времена владели большим флотом и хозяйничали в морях. Видя, что пленник их знатный и, по всей видимости, богатый римлянин, пираты запросили баснословный выкуп за жизнь Цезаря – 20 талантов, то есть более полутонны серебра. Выслушав пиратов, Цезарь рассмеялся, сказав, что они даже не представляют, кого взяли в плен, и сам назначил новую цену – 50 талантов. И хотя удивлению пиратов не было предела, спорить с сумасбродным пленником они не стали. Отослав всех своих спутников по разным городам собирать выкуп, Цезарь остался у пиратов с одним лишь лекарем и 2 слугами. К вящей своей досаде, Цезарь провел у пиратов целых 38 дней, однако вел себя крайне высокомерно и заносчиво, как будто бы свирепые морские разбойники, не более чем его свита. Так, укладываясь спать, он каждый раз посылал слугу к пиратам велеть им, чтоб они не шумели. В плену Цезарь коротал время тем, что писал поэмы и речи и декламировал их перед пиратами. Кто невнимательно слушал или недостаточно лестно отзывался о сочинениях Цезаря, он ругал варварами и неучами и грозился всех до единого распять, как только окажется на свободе. Над посулами молодого патриция пираты только посмеивались, ведь в остальное время он много шутил и живо общался с ними. Наконец из Милета привезли назначенный Цезарем колоссальный выкуп. Освободившись из плена, Цезарь, не мешкая, снарядил в Милете корабли и с ними вернулся к острову Формакуса. Там он обнаружил корабли пиратов еще стоящими на якоре и, застав врасплох, напал и многих морских разбойников взял в плен, заодно вернув 50 талантов выкупа и захватив богатую добычу. Пленных пиратов он заточил в тюрьму в Пергаме, а сам стал требовать у Юнка, наместника Азии, чтобы тот судил пиратов со всей строгостью. Юнг, завидовавший богатой добыче Цезаря, отмахнулся, мол, дело это не столь уж и важное, и он займется им в свой черед. Разъяренный пренебрежением, Цезарь вернулся в Пергам и лично велел распять всех пиратов, как не единожды грозил им во время плена. История эта получила большую огласку, и с тех пор в Риме никто не сомневался, что Гай Юлий Цезарь не бросает слов на ветер.